Всем привет! Вы на канале Мама трех принцесс. Сегодня у меня обед. На обед у меня перчик фаршированный. Перчик фаршированный и перчик свежий. Вчера готовила перцы сама. Всем приятного аппетита, кто кушает вместе со мной. И приятного просмотра, кто смотрит. Фарш получился нежный, вкусный такой. Фарш я делала, здесь у меня получается курица и свинина. Купила курицу целиком, разделила ее на мякоть. И свинина лежала у меня. Я когда покупаю на отбивные, там на шашлыки свинину, где жирная часть, я обычно срезаю и отправляю на фарш. Вчера все это достала. У меня получилось кастрюля на литров 8. Целая кастрюля фарша получилась. Я сделала полуфабрикаты. Перец нафаршировала. И фарш заморозила. Хочу в пятницу манты сделать. В пятницу у мужа день рождения. 7 октября. Хочу приготовить манты. Сегодня всю ночь с Лизой не спали. Она у меня кашляет уже. Пришла в среду еще из садика без голоса. Я ее все эти дни лечила. В итоге сегодня ночь была просто ужасная. Я что только с ней не делала. Она даже ни на секунду рот не закрывала. Она вся измучилась этим кашлем. В итоге мы уснули только 20 минут 6. Я уже думала в 4 утра выйти с ней на улицу походить. Но на улице был ветер сильный. Да и темно очень. Не стала рисковать. Встала, открыла окна. Проветрила комнату. Легла дальше изучать интернет. Что делать при сильном кашле. В итоге нарвалась я на статью, где надо включить в ванной горячую воду и дышать этими парами. В 5 часов пошла, включила в ванной воду. Парилку устроила, и сидели мы минут 10 дышали. Я ей говорю, сиди, говорю, у меня на коленках, закрой глазки и спи. Это была просто ужасная ночь. Мне кажется, сколько они болели еще такого кашля, чтобы всю ночь. И чтобы ничем не остановить не могли, не было.
Сегодня записались к врачу платно. Пойдем 20 минут. 7-го. Прием стоит 700 рублей. Сходим, хоть прослушают. В больницу идти, в поликлинику бесполезно. Там сейчас просидишь и сама измучишься, и ребенка измучишь. Педиатры все новенькие, студентки молодые. От них толку, мне кажется, пока нету. Думала, в садик сегодня пойдет. Я чуть-чуть посвободнее буду. Сегодня получилось, что даже в магазин сходить не могу. Сейчас Полина пришла. Оставлю Лизу и пойду в магазин. Виноград в этом году сладкий. Покупаю по 1,5-2 килограмма. У нас, можно сказать, Полина одна и съедает это все. Она так вот берет гору в тарелку. Большую гроздь винограда в тарелку. И сидит перед телевизором, ест. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем пока!